Так, ребят, Приора. Смотрите на индикатор. Сейчас. Я специально поставил 16,7 вольт показывает. То есть идет перезаряд. Какая еще симптоматика преследуется при всех вот этих бедах? Сейчас покажу. Выкипает аккумулятор и идет жесткая нагрузка на генератор. То есть это проскальзывает ремень. Смотрите, сейчас я газую. Слышите? Свистит, то есть идет перезаряд. Походу трендит шоколадки. И генератор, по-моему, нагревается сильно. Да. 17-18 вольт. Охренеть. Короче, все понятно. Надо менять шоколадку. Так, ребят, все. Короче, поменял ее. Вот она. Щеточка, шоколадочка, или как там ее называют. Кое-как я, короче, подлез, разломал всю крышку. Короче, крышку надо сейчас потом мутить. Вот, без крышки вон ее поставил. Кое-как так неудобно, это пипец. Так вот фильтр снимал, ну то есть поднимал и рукой там чуть крутил. Пипец. Часа полтора потратил. Блин, легче коробку передач поменять. В натуре. Руки замерзли. Так, все. Все поставил, блин. Все замерзло. Пипец, как я задубел. Шоха моя. Шига на парусах. Так, еще одна такая симптоматика была. С чего все началось? Получается, горели все приборы. Ну, просто загорелись. И получается, вот на однойке стрелка держалась. Чуть-чуть газуешь, все отрубается. А, нет, сначала все нормально. Запускаешь, все нормально. Все нормально. Потом чуть газанешь, получается, чуть выше, ну, 10 или там чуть-чуть побольше. Блин, замерзся без. Она так и остается, стрелка, и все. И не спидометр, ничего не работает. Когда едешь, она ничего не работает, короче, все трендец. И все горит, как на новогодней елке. Что, пробуем, запускаем. Еще какая-то хрень там стучит, непонятно, надо тоже разобраться. Минус 4 показывает. Так, запустилась. Смотрим. Ну что, газовать уже, в принципе, можно. Ну все. Сейчас пойду возьму мультитестер, не поленюсь, и замерю вольтаж и метраж. Так, у нас все работает. Да, все фурычит. Все четко. Ну, крышка нужна. Вот, принес мультиметр, выставил на 20, включаем. Так, как холодно. Так, минус. Плюс. На заведенный. Так, 13,9. Все нормально, что? Свет включу сейчас под нагрузку. Замечательно. Все, заряд идет. Короче, видите, ребят, выкипало все. Короче, шипело. Ну, само собой, слышали, да, свист. Жесткая нагрузка была на генератор. Просто ебейшая. И отрубалась панель приборов. Чуть газанешь, и все. Все работает. Зарядка идет. Все по фэншую. Так что, ребят, имейте с собой желательно зарядку в прикурителе с индикатором. Ну, вы видели, да, я вам показывал. Индикатор вообще четкая тема. Она, ну, в принципе, там все понятно по симптоматике было там. То, что генератор печалился, то, что панель отрубилась. Ну, в основном из-за этого все получается. Панелька просто уходила в это, в аварийку. Ну, вот этот короче, вот этот прикуритель с этими показателями вообще все показал. То есть, блин, на холостых 16 вольт, это пипец. На оборотах 18-19, это жесть. Это можно в натуре все сжечь.
в машине. Все, ребят, подписывайтесь, ставьте лайки, комментируйте. Надеюсь, я вам хоть как-то помог. Так, кстати, и работать лучше стало. Она немножко потраивала, там, понятно, катушки моросят. Задолбались их менять из-за того, что двигатель масла хавает. Ну, сами знаете, как только начинается жор масла, и пошли все проблемы. Ровнее начал работать, намного ровнее. И заводится лучше. Вот реально заводится прям. Я прям ради интереса еще раз запущу ее. А так она вообще так тяжело заводилась. Просто страсть. С этой херней разобраться. Что-то стучит там. Вот прям с полпинка. Такие дела, ребят. Такие дела. Ну все. Всем пока.